Ветер шумит. Ветер шумит. Ливень стучит по стеклу. Стая летит, жизнь продлевая свою. Сон не идет. Видно, устала душа. Тысячи лет, дни на секунды кроша. Нет ничего. Пустота, абсолютнейший ноль. Так отчего я играю в волшебную роль? Кто объяснит? Кто поможет понять тишину? Время летит, заводя за плечо тетиву. И уходя, за собой не закрою я дверь. Сколько еще обрету в этой жизни потерь? И никому ничего не смогу объяснить. И тишина, меня с небом связавшая нить. 29 апреля 2002 года, 3 часа 47 минут ночи, город Москва. Искренне